Здравствуйте, с вами канал Веселые Ребята. И мы вот встретили дедушки, который стоит, по всей видимости, бездомный. Просит деньги со стаканчиком. Сейчас подойдем, узнаем его историю. Поможем, чем можем. Здравствуйте. Извините, пожалуйста, что хотели поинтересоваться. Вы бездомный? Да, Бездомный? да, бездомный. А как вот в такую ситуацию попали? Ну, знаете, все было всегда прекрасно, а потом все-таки время подошло, начался здесь перестройка, всякая это, там нельзя, туда не возьмут. Все, когда подходит уже 7-й, 10-й, кто меня возьмет? У меня ничего нет. И родины не флага, как говорится, нет. И семьи, ничего. Семья была. Сейчас все развалилось. И сейчас остался один. Хоть и родственники есть, но я у них никогда не прошу помощи, потому что я не люблю это. Я прошел весь дом, прошел в школу, прошел все. Но при коммунистах еще, когда я был, мы должны получить после детдома квартиры, комнаты. А что? Сколько нашего брата было? Таких людей, как я, было очень много. Очень многие живут сейчас на трубах, где только не живут. И как они только не... Почему люди иногда говорят, а почему на помойках они роются? Ищут себе еду, а больше где? В столовую их не примут. Куда их? Надо деньги. А где он деньги возьмет? Опять воровать, опять идти туда, отдыхать. Никому это не нужно. Понятно. Ну что, люди-то помогают вообще вот так стоять со стаканчиком? Да, подают. Очень иногда есть такие люди, аж деньги бросают, говорит, только... Не на пьянку. Да. Иногда помогают продуктами. Иногда приносят из дома покушать. Ну, понятно. Все приносят. И даже иногда приносят одежду. Ну, не Ладно, грязно выглядит. ладно, мы мужики. А есть же женщины. Это еще похлеще, чем мы-то. Им достается больше. Их могут как хотят. Я уж не буду говорить, кому-то вы не поймете. Им же тяжелее.